Ты думаешь, в мире без правил утерянные к правде ключи, но все еще можно исправить, пока твое сердце стучит. Не слишком большая потеря лишиться всех званий и благ, пока еще кто-нибудь верит бесплатно тебе, просто так. Ты думаешь, выхода нету, не видишь удачный маршрут, а страшно не видеть рассветы, не слышать, как птицы поют. Голодные дети, вот страшно. И онкобольные друзья. Все это действительно важно. И с этим поспорить нельзя. А все остальное проходит. Наладится и заживет. И искренность та, что не в моде, когда-нибудь в моду войдет. Самим бы с собой не лукавить, а Бог Он поймет и простит. Ведь все еще можно исправить, пока твое сердце стучит. Чтец, малец.